белый пошел. Навью. Горб ебаный, блядь. Сантиметр где-то полтора, блядь, уже вылезло. Так, ладно, хуй с ним. Колесико помыли, готово к установке новой резины. Если кому интересно, 6900, 5 грамм практически весит один баллон. Это у нас Камабрис 175 на 65, ну и 14 соответственно. Так, грузы я старый снял с диска. Почему-то думал, что они из свинца, но они металлические. То есть маркировка ферм, железо и как бы один сегмент у нас по 5 грамм. Итого было у нас 45,1 на скобочке. То есть это у нас внешняя как бы сторона, а внутренняя уже идет обычный груз. Вот и готово. Сейчас пару дней покатаюсь, обобнется и уже будем балансировать.